Здравствуйте, дорогие друзья, любители нашей домашней, теплой, уютной телепередачи «Встречи у камина». Здравствуйте, дорогой наш гость Роман. Здравствуйте, Татьяна Александровна. Здравствуйте, дорогие арчане. И наши телезрители. Дорогие друзья, в руках я держу вот такую красивую афишу, в которой написано «Орский государственный драматический театр имени Александра Сергеевича Пушкина. Волшебный мир оперного искусства». В гостях Роман Нежит, наш сегодняшний гость, баритон, солист Национального оркестра русских народных инструментов имени Осипова, город Москва, лауреат всероссийских конкурсов. Вот столько званий, наверное, я назвала далеко не все, Роман, а что вы еще носите? Какие гордые звания и регалии у вас уже есть по жизни? Недавно стал лауреатом международного конкурса в Германии. Вторая премия у меня была. Да вы что? Да. В каком городе? Город Зальцбург. В Зальцбурге да. Угу. И был конкурс тоже всероссийский имени Глиера, это композитор Глиер, где тоже стал обладателем второй премии конкурса. Глиера вспоминаю, 5 лет пришлось ходить. Очень часто проходит сейчас глиеровская весна, глиеровская осень. Роман, а каким образом, каким чудом, так сказать, вы очутились вот на этой небольшой земле в Восточном Оренбурге, в нашем городе Орске? Все получилось очень просто. Я со своей семьей переехали из небольшого города в Донецкой области сюда, в Россию. И, скажем так, окочевались здесь. Выбрали наш теплый южный город? Да. А раньше были когда-нибудь в этом городе? Нет. Не были? Нет. То есть вы переехали из Донбасса, получается, да? Да. Из горячей точки. Совершенно верно. Из горячей точки вы переехали в Россию. И сейчас вы граждане какой страны? России. России, вы граждане России. И основались здесь. Но, тем не менее, вы же студент Астраханской государственной консерватории. Да, поэтому закончил я Тульский колледж искусств имени Александра Сергеевича Доргомырского. Учился его заведующее отделение, заслуженной артистки России, солистки Государственного большого театра Веры Мишиной, сопрано. Вот. Потом поступил в Астраханскую консерваторию, тоже, опять же таки, к заведующему кафедры, то есть, что в училище у заведующего. Мастера у вас были, да. Сейчас я учусь у народного артиста России, солиста Михайловского театра Санкт-Петербурга Сергея Васильевича Тарасова, который блистал в свое время в партии Ленского, то есть в партии Марио в Тоске, в Учине. Вот. И стал во время студенческой своей жизни в колледже стал солистом Национального оркестра русских народных инструментов имени Осипова. То есть первый мой концерт был в Туле. Это, сейчас как вспоминаю, был 2019 год. Получилось как-то случайно. Это случайно получилось. Поскольку я творческий человек и я пел много, мне позвонила рано утром заведующая концертным отделением и говорит: Рома, срочно надо выучить произведение. Вот сегодня осиповцы приезжают, нужно, чтобы ты спел. Я быстро все это выучил, то есть хорошо я знал эту песню как бы на слух. То есть текст. Что вы спели? Романс, это был романс, да. «Ямщик, не гони лошадей». О, ямщик, не гони лошадей. А какой у вас голос, Роман? Это тенор или это какой-то бас, баритон? Баритон, драматический. Драматический баритон. Да. И давайте тогда не будем нашу публику долго, так сказать, разогревать, подогревать, а сразу приступим к тому, чтобы иметь возможность, уникальную возможность, дорогие наши земляки, послушать такой замечательный голос, который в настоящее время находится на нашей земле. Итак, Роман Нежит. Сиротки сяють, тихо
ця пісня люба, все про кохання, все про любов. Так ми любились, та й розійшлися. Тепер навіки зійшлися знов. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ти ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей? Ти ж мене очі плакать навчили. Де ж ви навчились